Желаю вам счастливых выходных! Хотите читать мысли без слов? Да, то нам по пути. С вами словарь жестов. Психоанатомический словарь нужен для расшифровки дальнейших жестов. И он почти подошел к концу. Осталось совсем чуть-чуть. Шейные позвонки. Вера. Вера без доверия к самому себе – всего лишь потеря собственного «я». Артроз шейных позвонков часто вызывает нестерпимую боль, утихомирить которую под силу разве что молитве, ни в обиду неверующим будет сказано. Религия хороша тем, что учит человека верить в бесплотного и всемогущего Бога. Верующий не догадывается, что божество всего лишь эманация его собственного «я» и коллективного бессознательного всего человечества. Важно только одно – человеку нужно верить, чтобы обеспечить бессмертие души. Причем, чем крепче он верит, тем больше полагается на свои силы и тем лучше преуспевает во всех своих делах, не сомневаясь в том, что все хорошее в его жизни – это воздаяние за веру в Бога. Таким образом, круг замыкается. Именно на этом уровне особенно заметно, до какой степени ложь помогает стимулировать веру. Поставьте лайк, если больше узнали про шейные позвонки. Далее расскажу про щеки и что они символизируют. Всех благ, дорогой зритель, узнаем о человеке все.